Что тебе сказал на балу Николай Павлович? Что он царь, а я богиня. Не кокетничай с царем, да и с другими тоже. Ну ты же сам разрешил. А ты и рада стараться. Есть чему радоваться. Легко приучить за собой бегать. Холостых шаромыжников стоит разплатить, где я, большая охотница. Уймись, пожалуйста, я тебя прошу, уймись. Ты радуешься тому, что за тобой, как за сучкой. Перестань. Бегают кобели, держа хвост трубочкой и понюхивая тебе задницу. Перестань. Было бы корыто, а свиньи будут. Мерт! Ручка-то моей Мадонны тяжеленькая. Ай, не сердись, душа моя. Свет жесток, они не пропустят ни единого твоего промаха и скинут в бездну. Гуляй, жонка. Ну, не загуливайся, помни, что у тебя уже трое детей. Одного ты выкинула. Береги себя, береги. Александр. Давай уедем с детьми. В деревню на лето. В деревню? Хорошо, хорошо. Чем долей я с тобой живу, тем более я тебя люблю. Милое, чистое создание, которое ничем не заслужил перед Богом.